Вот. Скажи, Так что нам печем картошку. тетя Марина еще развела пионерский костер. Детвору тут приехала из города, она и веселит нам деревенскую детвору. Вот таким образом. Скажи, печем картошку. Да, сейчас картошка там готовится. Вот так вот у нас весело. Вот машинка наша. Скажи, сбоку обрызгали, уже грязно. Я предупреждала, она испачкается.